Детский турнир по шахматам, посвященный Всемирному дню здоровья, на протяжении многих лет проводится в нашем городе. В этом сезоне участие в соревнованиях приняли воспитанники Бердянского в возрастной категории до 10 лет. Организатором соревнований выступил отдел по делам семьи, молодежи и спорта Бердянского горисполкома. В программу турнира вошли соревнования для шахматистов 4 разряда и безразрядников. Начинающие спортсмены на этом турнире сражались за награды и повышали свои разряды. Соревнования проходили по швейцарской системе. Лучший результат – 9 очков из 10 возможных в турнире спортсменов 4 разряда показал Артем Ланской. Второе место в активе Владислава Смирнова, а замкнул тройку призеров Богдан Дубецкий. В турнире спортсменов без разрядников первое место завоевал Иван Артухов. Екатерина Проченко показала второй результат, а бронзовая награда у Александра Оста. Köszönöm, Мемориальный турнир по волейболу памяти Владимира Пестерова стартует в нашем городе 18 апреля. В этом сезоне организаторы соревнований внесли изменения в формат проведения Кубка. В субботу звание обладателя Кубка разыграют женские команды. А через неделю борьбу за почетный трофей начнут мужские сборные. Участие в женском турнире примут шесть команд из Мариуполя, Мелитополя, Бердянска и Приморского района. В честь нашего города в соревнованиях будут защищать команды БГПУ и медицинские. Колледжа. Игры кубка пройдут 18 апреля в спортивном зале медицинского колледжа, начало в 9 часов утра.